Каждый человек, он должен задуматься, наша душа, она с Богом или нет. И сатана, конечно, он хочет украсть и погубить эту душу. И моя задача это следить, чтобы моя душа она принадлежала Господу, чтобы я твердо стояла на слове Божьем. И это можно определить по плоду, по моему даже языку, да, по моему сердцу, по жизни, куда я иду, потому что когда душа она выйдет из этого тела здесь на земле, я могу косить там под верующего человека, но когда душа выйдет из тела, то могут вместо ангелов встретить меня черти и вести в и мне очень касается, что мои священники, мои духовные родители, они действительно показывают плод, который является живой, то есть спасение души. И я вот свидетельство, я являюсь фактом, я являюсь плодом наших священников, что они действительно меня вытянули из рабства сатаны, из греха, из проклятия, из той нищеты, которая была в моей жизни. И придя в церковь, я получила благословение, и моя жизнь действительно она изменилась. И Бог мне дал все, что мне нужно в моей жизни. Аминь.